Добрый день, скорее я бы сказал, даже добрый вечер, уважаемые наши телезрители. Сегодня мы опять находимся с нашим оператором Лизой Панцулая. Я Шаповалов Григорий, главный редактор газеты «Родина. Экология». Находимся в гостях у Марины Александровны Будковой, нашего замечательного доктора. Я все его титулы перечислять не буду, займет половину передачи. Вот, ну, поскольку мы давно знакомы, я сразу задам вопрос в лоб. Марина Александровна, ну как так получилось, что наши новогодние с вами каникулы затянулись до середины марта вообще-то? Получается, на календаре вторая половина марта, мы пропускаем январь, февраль, вот уже март. А причины вот в чем. Оказывается, Марина Александровна, дорогие наши телезрители, Марина Александровна здесь, я бы сказать, не распаковывая чемодана, мотается по всему белому свету. Вот, когда мы ее первый раз, я так понимаю, в феврале задали вопрос, оказывается, она была на какой-то очень крутой конференции, докторской конференции в Дубае. Я так правильно понял? Да, уважаемый Григорий В Дубае, да. Так вот, Марина Александровна, в двух словах, каким ветром вас туда занесло? Именно вас, понимаешь ли, из Петербурга, не из Москвы, а именно вот доктора Будкова. Я понимаю, что доктор заслуженный, но с чем было связано именно тем, что именно поехали вы? И, я так понял, по проблеме вот апноэ вот этой, да? Да, Григорий Владимирович, у меня было долгое желание, скажем так, большой опыт накоплен по лечению этой проблемы, и выдалась уникальная возможность в рамках международного форума, который не только представлял, он был посвящен не только проблеме отоларингологии, но в целом хирургии головы и шеи. И как отдельная секция, целый день был посвящен изучению, обсуждению проблем лечения храпа и обструктивного апноэ сна. И что интересно, специалисты со всего мира делились своим опытом, представляли свои результаты, говорили о проблемах. И действительно, для меня это была прекрасная возможность заявить о работе нашего учреждения. То есть вы заявку послали туда, да, я так да, понимаю, безусловно, да? Предварительно... С темой вашей работы да, и так далее. Да, предварительно высылалась не только тематика, а в целом краткое содержание, анонс излагаемого материала, который рассматривался 9 месяцев, как беременность условно. Ну, это хорошо. Да, рассматривалось и после, скажем так, долгих коллегиальных заседаний Ассоциации хирургии головы и шеи, председателей, мой доклад был здесь, приглашен. В Питере? Нет, это международный, это международный комитет. И после этого пришло приглашение для участия в данном конгрессе. И, конечно же, для меня это была большая честь. Так от России вы были одна, получается? Я была единственным отоларингологом, сомнологом из России на данном конгрессе. Друзья мои, аплодируем чуть с опозданием, но по факту. И хочется сказать, что комитет организационный и президиум отметил то, что впервые из России была представлена работа по хирургии храпа. Для них это было, скажем так, знаете, новинка, поскольку они все друг друга знали из стран Европы, из Соединенных Штатов, а из России как-то вот долгое время не представлялась работа. Каждый знаком со своим храпом, а вы приехали с российским вариантом. Да. И что вдвойне интересно, что наши позиции по многим вопросам совпадали. Ну а почему нет? Это же тема-то одна, и механизм один, по-моему. Да, нет, но может, подходы, да, безусловно. Или американцы храпят по-своему, французы по-своему. Ну, я не думаю. Накладывает большой отпечаток подход вообще к медицине. Все-таки европейская медицина, она основана на страховых случаях. То есть подходы и обеспечение пациентов, они разные. Но общая концепция лечения этой проблемы, она оказалась очень всем близка, и они с таким удивлением смотрели, насколько мы системно, отоларингологи, смотрим на эту проблему. И это было отмечено даже президиумом отдельно. Посмотря ролик, анонс уже после завершения конференции, я увидела себя среди множества специалистов, на кого обратили внимание, что было вдвойне приятно. Да, они просто отметили, что красивая женщина из России. Плюс это, плюс ко всему прочему. Ну, в итоге, что получилось-то? Куда? Ваш доклад занесли в какой-то... Безусловно, доклад включен в европейский сборник. Итог еще и, что поступило предложение, скажем так, дальше взаимодействовать с Международным комитетом хирургии головы и шеи и
приглашение уже в 26 году в город Стамбул, где следующее будет заседание. Ну, кто бы сомневался. Ну, кто бы сомневался. Кстати, вот в приватном с вами беседе тогда, помнится, в феврале, был затронут такой аспект, что вы доклад делали на английском языке. Да. Как это вообще? Сложновато было? Или, в общем-то, вы справились? Или как? Это было достаточно сложно и волнительно, поскольку все-таки отсутствие активной языковой практики, оно дает о себе знать. И если на русском языке, ну, для меня не составляет никогда труда выступать. Нет, это однозначно. Ну, просто в нашей медицинской аудитории, то здесь, конечно, были сложности, как это проиллюстрировать, представить. Но, знаете, когда ты поднимаешься в огромный зал на 200 человек, выступаешь на трибуне, то, наверное, эти 10 минут нужно использовать, чтобы принципиально заявить... Доклад 10 минут. Да. И здесь выигрышно... Ну, не доклад у него, какие-то его тезисы, я так понимаю, да? Ну, это доклад, да, с представлением... И тема очень серьезная, да, глобальная. безусловно. Самые важные аспекты тут еще нужно было выделить, ну, как в любом публичном выступлении, расставить нужные акценты и заявить о том, что на территории Российской Федерации очень много посвящается этому вопросу внимания, что в связи с обращением уже в кулуарах обсуждения темы доклада я поняла, что меня слушали. The primary snoring is released, a dangerous condition, but obstructive sleep apnea is the most dangerous disease now. According to statistics, more than 80% of patients remain undiagnosed and untreated for one reason or another. Репетировали вообще? Честно признаюсь, вот впервые, наверное, за 15-летний стаж оратора я впервые репетировала. Ну а как? Отрабатывали Безусловно, да. английские эти вещи? И плюс тайминг. Если здесь в России мы можем немножечко себе позволить, то хотелось... Там урезают все, да? Нет, хотелось просто делать солиги артис, как говорится. Все в соответствии. Вот. Поэтому репетировала, безусловно. Ни день и ни два. Ну, друзья мои, вы поняли вообще, с каким медицинским светилой вот мы общаемся вот регулярно, и как это светило вот растет, а мы все ниже становимся, светило выше. Ну вот в частности, друзья мои, коль мы так в таком свободном стиле общаемся сегодня, немножко медицину на потом чуть-чуть отодвинули. В частности, вот 14 марта я созваниваюсь, то есть в пятницу минувшую, я созваниваюсь с нашим уважаемым медицинским экспертом, с Мариной Александровной. Оказывается, она в Москве тоже там какую-то, значит, там тему продвигает. Там-то что было, Марина Александровна? 14 марта в этом году эта дата выпала на Всемирный день сна. Ух ты, Господи. Да, вот такой праздник Лиза, есть. ты знала, что есть такой день сна? Вот я, например, первый раз слышу. И я, знаете, немножко с юмором своим коллегам говорила, это тот день сна, в который нам не до сна. Это был день, в который ежегодно уже с 2014 года проводится на базе Московского университета, проводится конференция междисциплинарная, где все ведущие сомнологи, кардиологи, неврологи, пульмонологи, отоларингологи встречаются и обсуждают сон. Ну и вы выступали по своей классической теме, да? И, собственно, я представляла работу нашего учреждения, нашей команды, я хочу отметить, большой команды, мультидисциплинарной по данному направлению. Ну вот за тот период, а вы уже сколько уже, года 3-4 темы или больше? Эта тема, вы знаете, Григорий Владимирович, потрясающий вопрос, почему я стала исследовать, когда же я все-таки начала этой темой заниматься. Да. И оказалось, что я начала заниматься с 2017 года. Почему? Случайным образом я попала на конгресс «Гипноз». К столетию Октябрьской революции. 917 год, 2017, нормально. Да. Я попала каким-то странным образом, по-другому не опишешь, я попала на конгресс «Гипноз». А гипноз в древнегреческой мифологии – это бог сна. Хотя там богов сна очень много, но вот... Богов много. Да, и он покоритель сна и прочее. Это был российско-французский проект, посвященный проблемам сна. И тогда впервые я, как отоларинголог, как засланец, скажем так, в аудиторию, и где это было? Он проводился на базе Алмазовского института. И я встала и задала один вопрос. И с этого времени началось наше активное взаимодействие. Ну, то есть 8 лет у вас получается? Да. 8 лет вы занимаетесь, да?
Ну, вот, ну, то есть это уж все-таки для медицины и для научной деятельности это, в общем-то, стаж определенный. Это уже есть, можно сказать, что с чем сравнить. Вот за этот период как-то, ну, я бы сказал, и у нас здесь, и там в столице, в Москве, и в периферии как-то эта тема, в общем-то, сдвинулась с мертвой точки. Она как-то уже получила свое осознание, что это проблема, в общем-то, медицинская, или как вы оцениваете? Я бы сказала так, что касательно крупных все-таки регионов, эта проблема Там стала... гораздо круче, да, чем в периферии, да? Да, периферия на сегодняшний день ни в коем при глубоком уважении, да, различных небольших удаленных городов, хочется сказать, что эта проблема мало освещается, либо где-то доктора, либо пациенты слышат и приезжают. Надо сказать, что... Ну, у них ресурсов все-таки Да, не да. хватает, это надо Одним сказать. из ответов на этот вопрос я хочу сказать, что на 8 марта мне пришел букет, неожиданно. И когда я открыла открытку, это был мой пациент из Ямало-Ненецкого автономного округа. Поэтому осведомленность растет, к чему хочется сказать, что это вот та география, которая расширяется. В юрте храп наиболее актуален, понимаете? Там замкнутое пространство, там не похрапишь. А применительно так к анализу, хочется сказать, даже готовя выступление сейчас на Конгресс СОН и выступая в прошлом году, я, знаете, задумалась... В Москву мы эти... Да, потому что это А он что, ежегодный? Ежегодный, да. Это стало такой хорошей традицией ведущим специалистам собираться и обсуждать проблему. И я поняла, насколько изменился мой доклад. То есть вот видите как. за год вот какой-то произошел шаг трансформации, пересмотрения вообще своих подходов, я бы так сказала. Отлично. Марина Александровна, ну вот, ну, 2 мероприятия мы назвали, где вы уже, можно сказать, как мэтр храпового направления. А вот за это же время мы с вами тоже созванивались, вы еще в каких-то местах были, где вы еще отметились? Я так понимаю, вы в Петрозаводске были, еще где-то, или я ошибаюсь? Я была в Пскове, Так. где... А там что? А там проводился очень интересный семинар для врачей Псковской области, собственно, города Пскова. Он был посвящен лечению инфекционных острых воспалительных заболеваний в детской практике. То есть это немножко по другой теме, Да. Но эта тема, казалось бы, другая, но когда мы коснулись и деток с храпом. Аденотензилярная патология, которая дает А храп. дети тоже храпят? Я чё, Детки как-то- Серьезно? тоже храпят, но причины Но несколько по-другому, другие. да. И это заседание, оно было вместе с врачом-инфекционистом, что вдвойне интересно, потому что мы видим деток на приеме, а мне это интересно, поскольку я еще врач-педиатр, и консультирую, надо сказать, и деток с храпом, подростков с храпом. Причины другие, но проблема тоже прозвучала даже в рамках такого мероприятия. Вы знаете, я вам хочу сказать, я, наверное, скоро потребую у вас, я бы сказал, медицинского заключения, что я ваш ассистент. Знаете, дело в том, что буквально дней 5 назад на встрече в узком кругу журналистов что-то вот сидели, разговаривали, беседовали. И что-то как-то вот на медицинскую тему зашла тема. И я их подколол, говорю, а вы знаете, что такое апноэ? И никто не сказал, что такое апноэ, потому что, ну, это что-то как-то... Говорят, может, алоэ, может, цветок. Я говорю, нет, это апноэ. А что это такое? И я, знаете, вот я, гордо выпитив грудь, я пытался им объяснить, что это храп во сне, что вы, дураки, умереть можете, когда не знаете. Я почувствовал себя вашим ассистентом, вы знаете, понял, что вы мне должны выдать медицинскую справку, что я ваш ассистент. Вот так. С радостью. Значит, Марина Александровна, ну, давайте так. И что на ближайшие перспективы? Что нам следует ожидать от вашей медицинской тачанки, которая скачет, можно сказать, тройка птица? Ой, хочется поделиться таким, предваряя немножечко успех. Давайте. У нас в Санкт-Петербурге каждый год проводится наш форум отоларингологов Российской Федерации с международным участием, который организует, собственно, научно-исследовательский институт уха, горла, носа и речи. И когда это? 22-24 апреля. И почему хочется отметить, что впервые по моему приглашению, скажем так, отдельно
отдельная будет проведена секция, и ее будет открывать главный сомнолог Российской Федерации на сегодняшний день, Полуэктов Михаил Гурьевич, профессор, доктор медицинских наук, где мы впервые соберем специалистов разного В плана. этом зале будет? или Нет, где? это будет проходить большая аудитория в гостинице «Москва», то есть это большое мероприятие на несколько тысяч человек. Ух ты. Это будет мастер-класс, посвященный мультидисциплинарному взгляду на синдром обструктивного апноэ сна под эгидой Российского общества сомнологов, членом которого я являюсь и с радостью несу это знамя. Это применительно организовано для того, чтобы очень много врачей из регионов, специально зная об этом мероприятии, правильно. приезжают. Ну, поэтому... получали определенный опыт, Да. опыт, навык. И могли в очном режиме задать вопросы специалистов. Плюс это онлайн-трансляции, которые те, кто не смог доехать, смогут подключиться, поскольку современные технологии нам эти возможности, к счастью, предоставляют. Ну, это один вариант, а еще какие-то есть? Но предполагается, Ну, вот год начинается, а впереди еще там 7 месяцев. Я хотела бы, сказать, что вот я сегодня недаром пришла в шапочке в такой. Почему? Потому что... Она вам очень. Она символизирует ассоциацию врачей, которые борются с апноэ. Знак, символ разработанный. Это международный знак или это итальянский? Международный, да. И вторая часть посвящена, собственно говоря, говорит о себе, что ассоциация специалистов, которые занимаются проблемами храпа, будет встречаться в 2025 году в Риме. Это очень важное событие, и мне приятно, что я приглашена на это событие, опять же, поделиться опытом нашим, поскольку даже в рамках конгресса, который прошел в январе, не удалось, всегда осталось такое легкое послевкусие недосказанности. Друзья мои, сегодня я специально построил наш эфир таким образом, чтобы мы, во-первых, мы давно планировали, чтобы Марина Александровна рассказала действительно о том большом успехе, который предварял ее визит, ее выступление в Дубае, плюс другие еще какие-то заслуженные моменты. И мы сегодня не будем говорить о продолжении нашего болезненного цикла, о всех других вещах. Я думаю, что мы это оставим на продолжение нашей информационной такой дороги медицинской. Ну, а сейчас мы, прежде всего, я думаю, мы с Лизой рады вас видеть, тем более в таком, можно сказать, замечательном, даже не знаю, пилотка или как это можно сказать. Шлем, пилотка, как угодно. И действительно, что мы понимаем, что медицинское направление под тем названием, о котором мы с вами в самом начале наших бесед встречались, оно имеет свойство к продвижению вперед. И еще раз я должен сказать, вы знаете, чем эфиры интересны и нашим читателям, лично мне интересно, например, Лизе тоже. Я буквально позавчера присутствовал на одном семинаре в Институте региональной прессы на Лиговке. Это очень интересная такая структура, куда они приглашают выступать по самым таким, я бы сказал, очень таким неопределившимся моментом, знаете. И один из докладов был, знаете, искусственный интеллект, ИИ это. Но ведь копья ломают до сих пор, никто понять не может, во-первых, что это за чертовщина, с чем ее едят. Серьезно, я-то ладно, я человек пещерного века, я не знаю. Но ведь даже профессионалы большого толка бьются, что нужно, не нужно, сломает нам голову интеллект, не сломает и так далее, так далее. Понимаете, и доклад делал молодой парень, видимо, со степенью, Денис там такой парень. И он очень четко по полочкам, как вы, когда рассказываете о болезни, четко по полочкам разложил все плюсы и минусы. Даже таким кондовым, знаете, зашоренным ретроградом, как я, в плане компьютерных технологий. Но даже мне стало понятно, с какой пользой можно использовать этот интеллект, что он даст, допустим, даже в сфере журналистики. Это то, что может написать, за тебя тексты может написать, если задать программу. Хоть в стихах тебе может написать. То есть это серьезная вещь. Другое дело, что должны быть границы. То, куда нельзя пускать
это направление, а куда нельзя, потому что там в военной сфере он может такого наделать, что потом расхлебывать будем. Так вот, я к чему это веду? К тому, что вот когда мы самый первый раз с вами начали делать съемку, мне чрезвычайно понравилось, что вы четко, сознанием предмета, и только все разложили по полочкам. А это может сделать человек, который глубоко знает тему, он вник в ее все тонкости, все нюансы, и он, знаете, он купается в этом материале. А когда человек не знает каких-то моментов, он либо уходит от них в сторону, либо их так доносит до слушателя, до визави, так сказать, что ничего не понятно. А когда вы рассказали, понимаете, что такое храп и с чем ее едят, ну, стало все понятно. Не нужно храпеть. Вот, так что вот в этой связи, Марина Александровна, я хочу в заключение сегодняшней информационной нашей беседы пожелать вам именно оставаться, как вам сказать, пропагандистом этого направления, чтобы оно развилось не только в медицинскую глубину, но и в народную ширину, чтобы люди, в общем-то, знали, что есть такая проблема, что с ней надо бороться, ей нужно заниматься. А поэтому, друзья мои, мы еще раз рады видеть Марину Александровну после долгого перерыва. Да, и надеемся, что встретимся уже в недалекой перспективе. Потому что мы после наших тоже болячек приступили к нашим повседневной практике информационной. На этом еще раз мы желаем нашей собеседнице больших творческих научных удач. А мы движемся дальше по направлению к победе коммунизма. Всех благ, до новых встреч!